Какой ветер перемен дует в ваши двери? Давайте посмотрим, на пороге каких событий вы стоите, кто или что стучит в вашу дверь, кого ждать, чего вы не ждете, а может быть, наоборот, ждете. События ближайшего будущего. Не больше 2 недель. Я благодарю вас за то, что вы со мной. Очень приятно. Что подписаны, кто подписан, что смотрите. Привет всем, кто сегодня заглянул. Вот так. Уже выпало несколько карт. 2 жезлов. Вы сейчас стоите на распутье и решаете, куда вам двигаться дальше. 2 жезлов. Это я стою и смотрю, но пока не двигаюсь. Выбираю дальнейшее направление. А дальше идет 3 жезлов. Пора выбирать направление. Пора открывать горизонты. То есть вы решаете, скажем так, да, пора открывать. Тут интересная, конечно, комбинация. 2 жезлов, 3 жезлов, а потом Верховная Жрица. Но так же страшно, ничего не понятно. То есть, да, я встаю на распутье. Мне пора открывать горизонты, расширять свои возможности. Но очень страшно, потому что по Верховной Жрице ничего не понятно. Тайна, покрытая мраком. Здесь страх будущего. И потом 2 мечей. Я закрываюсь, я не хочу его видеть. Не хочу, не надо, я боюсь. Потом идет 10 мечей. Но вы понимаете, что это необходимо сделать, необходимо закончить. Да? То есть, может быть еще такое, что вы пока не упадете на самое дно, вы не встанете из этого положения. Здесь именно страх. 2 мечей говорит о том, что я закрываю свои сердечки, я боюсь пораниться. И пока я не упаду до самого дна, то есть как бы прорыва не будет. Потому что потом будет прорыв, колесница, 9 пентаклей, обеспеченность, самодостаточность, райский сад. И дьявол, большие какие-то деньги, ну, либо привязанность в том числе, может быть. Поэтому здесь очень похоже на то, что вы сейчас стоите на распутье, что вам делать, как вам быть, куда двигаться, что начинать, не начинать, продвигать, не продвигать. Я не знаю, что здесь может быть, но в любом случае вам очень страшно, вы переживаете и спите ночами, не хотите принимать это решение, потому что страх неизвестного, и пока вы не упадете на самое дно, пока вы не закончите этот процесс, прогресса не будет. Но как только вы сможете справиться, да, упасть на самое дно, оттолкнуться от него. Вот перевернулась еще одна карта. Вам нужно уходить оттуда, где вам плохо. И тогда придет помощь. 8 кубков всегда говорит о том, что с тяжелым сердцем я ухожу там, где мне было дорого, но там уже меня ничего не ждет, мне нужно уходить. Поэтому уходите оттуда, где вам плохо, и тогда придет помощь. 6. И, кстати, смотрите, какая 6 пентаклей. Здесь никто не дает деньги, здесь они потоком летят. Видите, они фонтаном летят деньги. Вот уйдите там, где вам плохо, и к вам деньги полетят потоком, фонтаном. Кто не решается сейчас действительно выйти из какой-то зоны комфорта, встать из теплой лужи, вот карты говорят, надо. Да, страшно, да, вы закрываетесь, да, неизвестность, но будет прорыв в 9 пентаклей. И по дьяволу достаточно большие деньги. 9 пентаклей – это карта обеспеченности, самодостаточности и райского сада. Там, где я сама себе принадлежу. Где у меня есть деньги на все необходимые мои желания, на все хотелки, на все необходимое. Здесь об этом. Но нужно встать и уйти оттуда, где вам плохо. И тогда деньги полетят к вам буквально вот так. По 6 пентаклей, как из трубы, кстати, да, они тут летят. Интересно. Давайте еще посмотрим, на пороге каких событий вы стоите. Какой ветер перемен дует в вашу дверь. Так, ну здесь очень может быть такое, что вскоре вы будете наблюдать картину, как очень быстро меняется ваша жизнь. 8 жезлов уже была на 3-м варианте, я прекрасно помню это. У вас сейчас захватит, закрутит, завертит жизнь как таковая. И очень может быть, что кто-то будет нападать на вас или на ваших детей, вам придется защищаться. Потому что здесь 7 жезлов, это карта защиты и обороны, я храбрец, молодец, но здесь она изображена как лисица защищает 2 своих лисят от барсука. Поэтому может быть такое, что за вами кто-то следит. Но вот тут начнутся какие-то нападки в вашу сторону, и вам придется защищать. Защищать свое детище, защищать своих детей, защищать что-то. И за это вы, кстати, получите какие-то финансы.
Может быть такой Паша Пентакли, это еще тоже может быть ребенок, да, может быть придется защищать своего ребенка, то есть закрутится, завертится, и вам придется что-то предпринимать, чтобы защитить ребенка. Чтобы, кстати, какие-то денежки заработать в том числе, может быть, да, закрутить, завертится. Может быть, кстати, Паша мечей может говорить еще о том, что вы чему-то обучались, и сейчас так закрутит, завертит, что вам придется защищаться, кстати, да, это может быть защита диплома, это может быть защита на курсах каких-то, да, то есть я изучала, а теперь закрутит, завертит, нужно защищаться, чтобы получить пажа Пентакли, получить какой-то, ну, как ценность какую-то, да, как какой-то приз, как какой-то сертификат, как диплом, получить какую-то финансовую, скажем так, то есть паж Пентакли тоже ученик, но это скорее вот уже финансовая или физическая, даже я бы сказала, физическая скорее какая-то единица, скажем так, да, какой-то пентаклик получить, очень может быть. Но также это, да, может быть такое, что действительно кто-то тут закрутит, завертит так, что вам придется защищать свое детище, чтобы оно выросло, скажем так, тут об этом. Еще давайте посмотрим на пороге каких перемен вы стоите, какой ветер перемен дует в вашу дверь. Вот вы будете подкидывать 2 пентаклика, вы стоите на выборе. Да, несколько трактовок. Очень похоже на то, что у вас сейчас появится возможность возродить, как птицу Феникс, некие партнерские отношения. 10 кубков – это семейное счастье. Может быть, у вас разладились отношения с вашим существующим партнером. Может, у вас вообще нет партнера. Двойка Пентаклей – это вы будете решать, да или нет, переписываться в том числе. И потом идет 10 кубков, карта счастья, карта семейного счастья, карта любви. И дальше смерть, как птица Феникс. Возрождать или нет? Потому что наконец идет королева мечей. Я решаю холодным рассудком, нужно ли мне это делать или нет. Поэтому как двойка жезлов говорит о том, что это выбор, да, вот подкидываю 2 пентакля и думаю, надо мне это или нет. Так и королева мечей говорит о том, что это ваших решениях холодным рассудком. Может, вы и есть королева мечей, может, вы и есть там весы, водолей, близнецы. Может быть, да, но тогда вот как бы вы сейчас будете решать, возобновлять отношения или нет. Здесь вот прям такие партнерские отношения очень любовного характера. Здесь они обвили друг друга, да, вот такое какая-то синергия любви, чувств, эмоций, переживаний, прям купаться в эмоциях, купаться в чувствах, купаться вот в воде, да, в эмоциях. Поэтому будете решать, нужно или не нужно. И еще могу дать трактовку, что королева мечей, вы сердитесь на этого человека. Придет к вам какой-то бывший, либо же ваш теперешний, с которым вы поссорились. Вы будете выбирать, стоит или не стоит с ним мириться. Еще какие перемены спешат в вашу дверь. Ну, смотрите, тройка кубков может говорить о вашем обществе, сообществе, подругах, друзьях, либо же какой-то, ну, дружбе компании, да, либо же просто тройка кубков, прошу прощения, оговорилась, кажется. Тройка кубков – это компания, это друзья, это какая-то сообщество людей, скажем так, да, и там будут какие-то первые шаги произведены, вы будете получать первые какие-то результаты. Либо вас позовут еще, может быть, вас позовут в какую-то коалицию, в какую-то группу людей, подружки позовут куда-то, давай, но тут что-то нужно будет делать, потому что вы начнете действовать и начнете получать первые плоды. Либо они уже начали без вас получать первые плоды, они начнут вас звать, давай с нами, тут вот есть возможность получить, созреть урожай, да. То есть вот созреет урожай, его нужно срывать, ложить в корзину. А вы скажете, не могу. Не могу, сковано, сдержано и так далее и тому подобное. Потому что здесь все-таки 8 мечей, она, ну, не знаю, как птица-лебедь, которая колота мечами, обвита шиповником или там какими-то колючими растениями, она не может вырваться. Вы как будто не можете вырваться. Может быть, вас позовут действительно в какую-то компанию, или компания людей, или компания, в смысле, рабочая, где будет достаточно, кстати, легкий коллектив. И уже там будут вас ждать. Приходи, начинай действовать. Вы скажете, не могу. А стоит ли идти?
король кубков, королева пентаклей. Да, стоит идти, потому что там вы можете встретить любимого человека, и королева пентаклей может говорить о том, что это ваша финансовая обеспеченность будет, да, в этом. Также это может быть, конечно, какие-то мужчины и женщина, мужчина водного знака, женщина земного знака, которые вас позовут. Ответ дали карты такие, но как бы в любом случае здесь, может быть, при помощи короля кубков вы получите статус королевы пентаклей, статус жены, статус матери, статус финансово обеспеченной женщины, да, женщина, устойчиво стоящая на ногах. Да будет так. И на этом я сегодня заканчиваю. Желаю вам счастья, здоровья, процветания, благополучия, а также взаимной любви. До новых видео. Пока-пока.